В эфире Радио России, Дагестан. Хайна вақт хайр, хурматкон радио искирхелен бу. Радио Россия Махачкала ваши холле ихле, Дербент ваши йоқулле ючулле, Хасавюрд ваш са FM-ни частота бишле, ахиретни хабар бишкашу танышаа. Саных илгач ойни Россия Федерацияни президент Владимир Путин пресс-конференция йоқ убля саатнын иха. Хукуматна херна журналистаршко Москвая манежный авадания очный формате горышмыш иха. Журналистаршис джос икканан суал бейлесте имкан хуа. Мака ижаза ход ваши ихни Россиянева хариджу хукмат бишени журналистарши сувыха. Ман биште ария хебири ишин Дагыстан инчен журналистары бухаем бу. РИА Дагыстан агентство нихерни редакторе Путин Республикани энергетический Четнивали бишкен суал хуа. Магомедове угоин, ман Четнивала бы сен бы насадым буводун бува. Республика инчетен бы ман бахалли ас чалышмыш вохива бумбу уфа. Хебна Четнивала республика яха газ хян дехайкец за авобна. Ва журналисты уфа. Ман суал бишес джаваб кели Владимир Путин угоин. Я обещаю вам, я, конечно, этим позанимаюсь. Россети, наверное, там есть какие-то подразделения Россети. Что касается водоснабжения, это надо посмотреть, как руководство республики это организовало. Это является, значит, водоснабжение и сети водоснабжения и водоотведения, они на республиканском балансе, либо переданы в управление каким-то коммерческим структурам. С этим просто нужно разобраться. То же самое, Росгидро надо посмотреть. Я сейчас не могу ответить по каждому из этих вопросов, но точно совершенно представляю, о чем там может идти речь. Мы поразбираемся. Хорошо? Республика Дагыстан Херенова Сергей Меликовичуни инстаграмни страницей пресс-конференции не хаке маалуматова. Манвая угоин. За Россия Федерации президент Владимир Путин сенин якун бехи хани пресс-конференции ха онлайн режиме хебни марахкохе ва хебни фахамука югра илахкана. Пресс-конференция еште журналистар шет иштирака уин. Самго суал хилесте имкана бухана. Мангоя президент алкахуан суал ла республика немец четинен суал водон. Инсан ашка газ хян ва ток ихай мана ваджибна месала вобна. Шиман суал Совет Федерации илгач уйни Дагыстане ег биште горыш бишет ва Россия Федерации не президент кани горышет калхмышау уго иха. Хакебаб газы кехинеке ва ток аки инсан ашка рахатни ешаишис имкан холи дешта. Амма мана четнивала Киинава саныха дешвуха. Мана сен бына сабына вобна. Аштеши Россия Федерации не мин энергайкава ресурс бы хелене организация бишка ишвуке кавобна. От азра кайсат эсте кай хот эсте сен бишески ухана регионе газ аса программа шекечмиша авобна. Манчис хебале миллиард рубль инвестиция бишта хивес. Манчка Дагыстаныне кайыгани район бише газ холен объект ба аляс. Россеть биште республики электросетевой комплекс юкхаас егыле миллиард молиле миллион пулун хилес. Махачкалаис журайба программа абылхаас. Хайнисен кадеми сазреп хес хетта пулга йыкыха. Хянцыцаас от азыра кайыкот эстесенаски ухуна программа в республике ише кечмиша авобна. Хян хелен ваш йыцыле объект ба каас ва аляас. Йыцыле сурай миллиард рубль хян хелен система ба аляас инфраструктурный бюджетен кредит воводун. Сайд ваджибын аддымман ихес. Хян быт алуя ва хянцыцауя садибын оператор Республика Дагыстан садибын информационно-расчетный центр ихес. Манчкат хетта суал бахалляас ахас. Заха умудвобна президент Никумагука Шиман Гыргын месала бахалля уйдира каасын. Владимир Владимирович Путинет медкел кали уинки Дагыстан каджуха хеден унсият ихай. Йокни саатни ария Путина хоцали хони суал бишес чувак бакуво. Ишин экономика коронавирус инфекции хагора хеден четнивали бишка растына кады. Хебиле фаизна экономика иqalqaqqa. Медне хукумат биште экономика бишле манчин аккетхуй адатида кылдаводун. Медне хукумат бишенчиле оqaqqa йдирда алхаводун. Регион бишисид ишисib qiymatuvana. Ковидне вақтан регион бишечетен бише вукуйни ишиле гужрази раворнова Путине уфо. Так же, как в любом большом деле, наверное, что-то и где-то можно было делать, поточнее, поэнергичнее. Но в целом руководители регионов проявили себя в высшей степени ответственно, не боялись брать на себя сложных решений. Со своей стороны правительство, федеральный центр всегда оказывал поддержку тем регионам, которые проводили нужные решения и нуждались в поддержке, скажем, со стороны федерального бюджета.
hırmat avqas vukkan man bişis fikir bişqa ildaka darahmışdevka qammışa asta iş vukkes vukkan. Mep azar qıvç asti imkan vobna. Vaksina hav uyum bişin hebbili qule faiz naçahohi. Balin sabişe galabak ambişte araya vaksina hav uyum bu lap qilba vobun bu. Sovet hükümetli vaqtal insanlar şke qidginca tida o vaksina ha avuha. Vaksina hav uyni aksina vukkan insanlar Razval ha uyun bişin oge bombo. Mana kucak kurna fikir vobna. Büt alik ara asteş ikkan. Qaradan halbı qazamışa. Germaniya cevap qıvoy gujlamışa vodun vaksinasiya ilgıçuy başada ilgıç vodun. Mançıqa hijo ma'nayi. Tersinovayl bişta mubariza vukkes vukkan sertifikat bu подделка baha uyka. Mançıke od vaş suduna iş ozaqab uvobna. Ma saça xarasteş vukkan. İnsanar şi subuta as ikkan prezidente uvo. Putin kani goruşayed mednid vacibun mesalabı ıxayin bu. Prezidente uvoyin pandemiyani vaqtal ziyan qetoyni qilni biznesiz kumak heli vodun va. 500 миллиардов у нас идет из бюджета фактически на развитие инфраструктуры прямо напрямую. Затем в рамках нацпроектов у нас вот было 260, по-моему, миллиардов, потом 400 с лишним, и на следующий год, по-моему, уже 460 дополнительно. В общем, из Фонда национального благосостояния в ближайшие годы 2,5 триллиона рублей мы планируем направить на эти цели. Хетте суалбу пандемияка баглабы. Хеттенан хукумат паалет асферге вакцина инсанар шедя ава хажалате аббобумбо. Здравоохранение качетнивало буводня хукумат пишел тезе коронавирусын штампо еймишехи водонбо. Нам нужен коллективный иммунитет где-то под 80%. Надеюсь, в следующем году, где-нибудь хотя бы в конце первого квартала, во втором квартале, мы достигнем этого уровня. В некоторых странах сейчас уже говорят о необходимости достижения коллективного иммунитета в 90-95%. Навальный хакей хуойны суалы Владимир Путине угоин. Россия гаднин душманыле мусаджат авыт ахвастеш. Ман анче дарбадағына аз çalışmış вохем бу. Ма худут эттин дунияни дав ая ха. Хама худут азырыч удвашевич алет эстесен бише. Шавай ман хау. Нен бише ядаршин сураба аққы. Украинани ва Донбассни вазияткени суалыс президенте ина худ жаваб қува. Хашти хаммаше дав аво эйхе. Хама худ ғежин ке ғиқа дав угев ғалас. Россия қад маншеқа қарышмыш мехи ва тапшырмыша. Қотасын, манч елин инсана Россияс аксина қаас çalışmış вохи вобумбу. Инсанаршин махба хаммаше хойғал. Ярахт ашмыша аводун. Гойнед мани ярахтни кумагука радикалардон басыл қаяққал хаас. Аммаши ишти сакити валлақа фыкырамыш вухес вуккан. Аммаши иқалқа илякас вуккан. Шақа саджад амал ойын хор дешин. Шиса месала гевхуобна. Востокни суралқан ната қалесын ыққан деш. Топ жони суралвобна. Алят ахи асасан реакция югни суралводун. Донбасын ғиқиин еғ Донбасни инсанар шики асылыда. Ши ария бумбу. Амма четни валла бума вобна ки шеки са суралим бу сачапқырим бу қаа. Мински разывали бише мандешин. Суал бу лапхетта буха. Путин қаджуни хусуси ешайш кет қидгын баха уин бу. Ацахаин ки Путин қадед маразылқан инам ықай ва Санкт-Петербург ешемиш хесыр мана ыққан ықай. Республика Дагестане правительствени садри Абдулпатах Амирханове Российни президентни пресс-конференции хаке угоин. Дагестанлы бишле ацавадын Владимир Путин сишин республика хетті ыққан ықай. Премьер-министра угоин пресс-конференция қалқымышқа айын угоин суал бы хукматниме ваджибын суал бы ыха. Маат социальный блок ке экономика, ке экологии, ке бизнес, ке кумак угой, ке коронавируске инфекция, ке мубариза вукуй, ке есейни хайбишенчи инсанар кошмыша уй ке вамедын бы ыха. Амирханове Дагестане журналиста хуайни суални хакет угоин. Мангвай хуайн суал республика неме лап четинин огет илет зурун суал водун. Мана месала халли астиме республика на хернар правительствоин чакын буб иша ачалышмыш вохиво бомбува Амирханове уфа. Республика Дагестане арбитражный суддын хеп цал сен быкыр ыха. Манчини юбилейс қасырын тентеней кан ижлас илгачу. Манчини ишия Республика Дагестане правительствени садри Абдулпатах Амирхановет иштирака уин.
Декабрь қаймолинчил Махачкале Дед Морозаршин парад илгичес. Парад республикайны халк биши творчествойны хаван, регионны маданиятны министерствойны Махачкала шахарны маданиятны управленияны администрацияны кумагука илгичеванун. Республикайны шахар бишенче ва район бишенче Дед Морозар ва Снегурочкер духовный оркестр ко Махачкале Расул Хамзатовны кучайлагана илгичес. Хедни майданыны ёлка исқасавалес. Ленини майданы саати цихебанчил маниягол байрамын концерт илгичес. Qod azraqay qod istisen Россия чезе грант хив тасарруфатын кар агаан бишес агротуризм қиғичес. Маншин кихебна қимат 100 миллион рубль вухес. Ман грант туризмайн инкишафа аз кемнева аграрный бизнесни нумаянда бишке алат асахас. شو آخرین خبر بشی؟ سکر و شاس خبر بزگول نره کریم و یا حاضر ها و سلامت با آخام با.